таким вот наблюдением или даже программой, да, наблюдением, пожалуй, как кашель. Все дело в том, что я неоднократно сталкивалась с тем, что иногда бывает, человек выздоровел уже давно от РВИ, вот, или уже давно и не болел от ОРВИ, но идет вот такое небольшое покашливание. Покашливание. И я бы сказала, что очень часто это покашливание носит, ну, я говорю, как бы магический характер. А, значит, или же это связано еще с неприятием другого человека, что часто бывает в детстве. Ну, например, к примеру, один человек не признает или не принимает другого человека, и ему хочется высказаться в диалоге с ним, но за счет своей робости или каких-то иных причин, ну, даже, скажем, робости или большого расстояния, он это не может сделать. И вот эта невысказанность, она, как бы сказать, выливается вот в таком вот покашливании. Я встречала не только малышей или детей, которые часто кашляют в детстве, но и достаточно взрослых людей. И, значит, вплоть до того, что вот представители медицины говорят о том, что это психосоматика. Да, действительно, это психосоматика. Но нужно понимать, что то, что медицина называет психосоматикой, это программы. Это программы. Ну, чтобы было больше понятно, можно сказать, что магические программы. Все дело в том, что иногда мы сами неосознанно ставим как бы негативные программы своим детям, своим внукам, своим близким. Вот, казалось бы, какое отношение к магии имеет вот такие выражения? Да когда ты замолчишь? То есть вот ребенок щебечет, значит, там что-то говорит, вас дергает. Да когда ты замолчишь? То есть вот как бы мы затыкаем ребенку рот. Вы скажете, какая же это магия? Это не магия. Да, это не магия. Но когда мы человека ругаем или вот такие вещи говорим, мы тем самым наносим человеку порчу. И за счет более низкой энергетики человек цепляет эту программу. Или же, да молчи ты, малая мне еще указывать. Или еще грубо, там, заткнись, закрой рот, и, вот в таком плане. То есть все это программы, которые бессознательно мамы, папы, бабушки, дедушки ставят своим внукам и детям. Вот это я хотела вот с таким наблюдением с вами поделиться. Вот. Еще могу сказать следующее, что не только эта причина, и часто причина ОРВИ, допустим, бывает не только в вирусах, Когда-то давно, когда мой сын был еще маленьким, ну как маленьким, ну, 7-й, 8 класс, 9 класс, значит, и я с ним работала на тему простуды и на тему кашля, то увидела следующее, что в нем сидело очень много сущностей инопланетных. Почему? Потому что дети через компьютер эти сущности получают. То есть вот то, что в детях сидят вот такие инородные сущности, явление нередкое. По этой причине, наверное, Билл Гейтс разрешал своей дочери только 45 минут в день играть на компьютере. Работать, учить уроки, пожалуйста, играть только 45 минут, потому что считал, что это занятие вредное. Ну уж, конечно, у него там-то, наверное, и компьютеры не те были, что у нас. Ну, конечно, давно это было, понятно, что все меняется. Следующий момент, связанный вот опять-таки с компьютером. Хочу вспомнить такой случай, который я наблюдала еще будучи в Казахстане. У мальчика в 10 классе начались эпилептические припадки и падение в обморок. Дошло до того, что предложили домашнее обучение. При коррекции, когда с мальчиком работала, из мальчика выходили сущности, скелеты, монстры, герои компьютерных игр. Ну, как раз те герои, с которыми наши дети играют в компьютер, убивают во время компьютерных войн.
Немаловажным фактором ослабления иммунитета у этого ребенка было еще то, что папу неоднократно привораживали, а мама прошла зомби-обработку фирмы Vision. Поэтому очень важно понимать, что или, скажем, внимательно следить за тем, в какие игры играет ребенок. И непременно ребенку нужно объяснить. Посмотрите, когда дети играют в компьютерные игры, они что говорят? Меня убили, я тебя убью, я погиб, все, я погиб, все, меня убили. Ну и так далее. То есть отождествляя тех бегающих человечков с собой или со своими товарищами. В принципе, принцип отождествления работает независимо от того, понимает это ребенок или даже взрослый, который играет, сейчас тоже играют в компьютерные игры. Кстати, у того же Астрона, по-моему, значит, я слышала такое, что специально в компьютерные игры вводится такая зацепка, что ли, вот те компьютерные игры, которые у нас в топе, которые заставляют человека играть, то есть привязывают человека. То есть вот на эту тему нужно задуматься, конечно. Поэтому, когда ваш ребенок или внук отождествляет себя с компьютерными играми и произносил выше указанные выражения, то есть, ну, типа, я погиб и так далее, то есть нужно объяснить, что не ты погиб, а погиб твой герой. Ну, вот, я понимаю, что когда человек играет, он не задумывается, да, и мой герой погиб. Это очень долго, у них там все меняет секунды. Поэтому достаточно того, чтобы человек все это осознал. И далее, следующая фраза. Когда закончил играть, он сказал себе, что все эти военные действия – это всего лишь игра. Тем самым стирается всякая негативная информация, касающаяся моделирования поля событий, еще каких-то процессов. Это всего лишь игра. Вот такая фраза, она как бы стирает весь негатив, который пришел через игру. Значит, поэтому я уже сказала, будьте внимательны, о чем говорят ваши дети, какие игры играют. Ну, дети, внуки, соответственно, возраст у всех разный. Какую одежду выбирают, какие картинки хранят в компьютере или в шкафу. То есть по этим картинкам, ну, вас должно насторожить, то есть какие картинки. Если картинки со скелетами, черепами, вот, а сейчас вот еще много всяких вот этих игр, вот мы пытаемся сейчас свою внучку от этого оттянуть, игр типа, ой-ой-ой, Билл Шифр, всякие там коты, какие-то монстры, вот, то есть, ну, мы живем в этом веке, и мир меняется, и, естественно, да, он становится еще более агрессивным, но, тем не менее, мы понимаем, что как это вредно, поэтому нужно смотреть и ребенка потихонечку переключать на более добрые мультики, на более позитивное настроение. Вот. А в мире у нас очень много негатива, и психологи давно бьют тревогу и по куклам, с которыми девочка играет, и по названиям. Ну, например, какая уникальная мудрая голова придумала творожок и йогурт с уникальным названием «Скелетоны». Вообще, я, например, когда увидела эту рекламу, я была, честно говоря, ну, потрясена. То есть смотрите, чтобы костюмы, футболки, содержащие змей, пауков, паутину, которые говорят о магических программах, дети не одевали. То есть нужно и не выбирали. То есть в свое время, когда у меня сын был школьником и в возрасте там, значит, 8 класса, то есть тогда, когда уже мы ходили, не я покупала ему одежду, а мы ходили
на рынок или магазин, значит, покупать одежду, я ему говорила всегда: я куплю тебе то, что тебе понравилось, но там не должно быть черепов, скелетов, змей, пауков и паутин. Все, точка. А так, пожалуйста, все. То есть вот обращайте внимание на то, чем занимаются, что коллекционируют, что хранят в своих папках, в интернете или в своих там укромных местах дети. Обращайте на это внимание. То есть это все информативно, это их подсознание, это их внутренняя установка. А тем более сейчас, в настоящее время, когда идет мощное изменение окружающего мира, мощное изменение, причем меняются вибрации, о которых мы сейчас поговорим, значит, вот это все имеет немаловажное значение для их дальнейшей жизни.